выводить только без яйца. Опа, смотрите, мокрое, блестящее. Смотрите, какое яйцо классное. И вот гнезда, потому что гнезда после 3 дней эксплуатации с песком, и яйцо не катится, видите? Вот так вот опасно, когда грязнятся гнезда. Вот последние дни перед моим приездом. Вот так вот происходит. Смотрите, какое оно. Вот. Хорошо будет видно вот здесь. Вот, видите? Лежит на песке. Вот. Особенно, когда проходят дожди, и вольер мокрый, и вот на этом мусоре лежит яйцо. Лапами приносят этот мусор, вот он. Вот, видите, сколько мусора. Оно скатится, когда курица зайдет и лапой его толкнет. Оно все равно покатится. Но есть шанс, что курица может зайти, клюнуть и успеть его повредить. Помните мои давние видео, когда я вам говорила, когда цыпленку 3-3,5 месяца, я немножко стимулирую яйценоскость, чтобы стартанул цыпленок, но это, конечно же, в целях экономии. Есть такие птицеводы, которые кормят только комбикормом. Я так не кормлю. В 2 месяца я начинаю кормить пшеницей и кукурузой. Вот. Но для того, чтобы стимульнуть и курицу, я всегда говорю, и это говорила уже давно, еще 3 года назад, цыпленку 3,5 месяца. Вот-вот яйцо, вот-вот оно должно быть. Дайте комбикорм, качественный, хороший комбикорм. Этим вы стартанете яйцо у всех ваших 3-месячных цыплят. Это не сильно расточительно. Это буквально вот наша курочка, которая уже несется. Вот она сейчас поест комбикорм, она сейчас как начнет нестись, ее не остановишь. А сегодня было? Еще даже не забрала. А не забрала почему? Потому что хочу все почистить сегодня, убрать и поставить уже гнезда. А яйцо еще даже вот, даже забираю. с моим потопом у цыплят даже не дали мне порадоваться 2-му яйцу. Это уже 2-е яйцо. И я еще не успела ему порадоваться. Вот какое оливковое яйцо. Не путайте, вот это цыпленок, чубатый доминант. Это не просто доминант, где мне написали, что такая курочка несет кремовое яйцо. Она не может такое нести яйцо. Это совершенно другая курица. Это доминант 459. Это чубатый доминант. Чехия яйцо. Это точно, потому что это яйцо инкубировала сама я лично. И это курочка, которая несет оливковое зеленое яйцо. Самой основной подготовкой цыплят к начале яйценоскости это нужно дать цыплятам то место, куда им нести яйца. Поэтому сегодня предстоит такая очень ответственная работа. Это мне нужно почистить в этом месте у цыплят и поставить им уже гнезда. Самым старшим цыплятам, которые содержатся в этом загоне,
исполнится 4 месяца. И это как раз самый тот период, который нужно не пропустить и уже поставить гнезда. Сейчас стоит гидролев. Как пропаиваем цыплят? Для того, чтобы пропоить птицу, не зависит от того, это цыплята или куры, обязательно с вечера убрать всю воду, чтобы в вольере не было ни единой капли воды. Конечно же, желательно выбрать погоду, которая без дождя, потому что если пойдет дождь, то в вольере будут лужи, и у птицы будет возможность попить другую воду, а не ту, которую нам надо. Поэтому вся вода убирается с вольера с вечера, а утром ставите любую пропойку, которую вам нужна, которая вам нужна по графику. В данном случае я пропаиваю от глистов. Птице моей самой старшей уже вот будет через пару дней 4 месяца, 4 и 3 месяцев. Здесь у меня содержатся цыплята. Пропаиваю я гидролевом. Это препарат на основе левомезола, который еще дополнительно содержит аскорбиновую кислоту и глюкозу. И в течение всего дня птица пьет только этот препарат. Препарат гидролев можно давать единоразово 1 день. Тогда концентрация этого препарата больше. И можно поить птицу в течение 3 дней. Тогда концентрация меньше. В инструкции к этому препарату все четко, понятно написано. А в это время я буду чистить здесь цыплятники и ставить новые гнезда. Вернее, гнезда не новые, а сделанные уже много лет назад. И использую я их прекрасно каждый год. Использую и у молодой птицы, и у старых кур. Вот она, правильно я угадала, из всех кур яркий гребешок только у нее. Вот смотрите, я застелила новую подстилку, и она уже мостит себе гнездо. Она мостится нестись. И вот сейчас будет свежее яйцо. Видите? Вот она умащивается в своем месте. Так что яйцо это именно ее. Это уже точно я знаю. И вот чтобы ее приучить нестись. Опа! Смотрите, что у нас есть. Чтобы ее приучить к вот этим гнездам, уже я поставила 4 месяца цыпленку. Уже самое время начинать приучать к гнездам. Она мостит гнездо. И что я делаю для этого? Для этого в это гнездо у меня уже очень много есть видео про это. Очень много у меня есть видео, я показывала. Я вот так делаю гнездо. Курица привыкает нестись как в обычное гнездо. И потом проходит небольшой период времени, я это сено уберу, и курица продолжит нестись уже просто на линолеуме. Все, гнездышко сделали. И теперь ее можно туда посадить даже. А теперь такая уже курица, то, что надо. Смотрите, как она раскрывает сразу крылья.
Вот когда по спине проводите, и курица раскрывает крылья. Это курица готова к петуху. Значит, курица уже несется. Вот она. Видите, какая становится? Красивая расцветка. Смотрите, какой рисуночек. Доминант. Это чубатый доминант. Чехия. 459. Теперь я вот сюда ее сажу. Вот она. Вот она, молодец. Здесь я тебе, смотри, как настелила. Закрываю немножко ее пока что. Пусть она пока так посидит. Я, конечно, когда уезжать буду, я открою шторы для того, чтобы привлечь внимание сюда. А пока что пусть она там посидит немножко. И она обязательно туда снесется. Кабачки растут со скоростью звука. Это кабачок Искандер. Это самый урожайный кабачок. Ну, сейчас, в принципе, очень много голландских гибридов, которые очень хорошо плодоносят. И голландские, итальянские, французские. У нас очень большой выбор семян кабачков. Берите любые, не прогадаете. А вот это я посадила в этом году. Мне сказали, что у нас на рынке он зашел на наш рынок впервые. Вот сейчас я вам покажу, что это за сорт. Вот. Gold Stick. Кабачок Gold Stick. И вы видите, пишут кабачок, а не цукини. Вот кабачок Gold Stick. Вот так вот я. Но это не значит, что это у меня только одна надпись. У меня есть специальная тетрадь. Меня спрашивали, как я запоминаю все сорта помидоров, которые посадила, кабачков, кукурузы. У меня есть специальная тетрадь, куда я записываю, какой сорт где у меня посажен. И морковки, и буряки. Так, прошло немножко времени. И, конечно же, проверим яйцо. Так, гнезда смотрятся хорошо. Чтобы еще неслись в них хорошо, было бы вообще классно. Так, давайте проверим. Сразу... Молодец. Сразу смотрим в подстилке. Если нет яиц, то есть вероятность, что оно в гнезде. Давайте посмотрим. Ха! Смотрите, какая красота! Вот меня спрашивали, как приучить кур нестись вот в такие гнезда. Я на ваших глазах сразу вам показала, потому что гнезда я только-только занесла. Сразу зашла, увидела, курица мостится. Пожалуйста, я сразу же никуда не ходила. Я эту чистую подстилку, это чистая, я только что ее постелила. Я прямо отсюда взяла в гнездо, только принесенное, сразу настелила сено. Все. И теперь эта курица, я вас уверяю, придет сюда и снесет еще одно яйцо. И будет сюда теперь нестись. А потом, когда она привыкнет, просто она будет знать, что это ее работа прийти сюда, снестись. Тогда вы убираете вот это сено, и все. И она будет нестись уже просто вот в такое со скатом яиц. Если же вы сделали вот такое гнездо с дыркой вот такой, точно так же постелите сюда сено, солому. И все. И пусть она лежит до тех пор, пока куры не привыкнут к нему и не начнут туда нестись, в эту солому.
Пройдет неделька вторая, долго не нужно задерживать этот процесс. Убираем это сено, и курица несется в это гнездо. Такое даже с голубым отливом, я бы даже не сказала, что оно зеленое, голубоватое даже. И даже могу оставить это яйцо как поклад. Все, к приему яиц в этом и в следующем году мы готовы. Все. Все, тебя подстричь уже надо, да? Ты не видишь ничего или видишь еще? Так, смотри, я тебя показываю, учу. Есть вот такие новые гнезда. Смотри, видишь? Красивые летние шторы у нее. Видишь, какие красивые? Цветы модные. Теперь только яйцо хочешь нести, идешь в это гнездо, вон туда. Вон туда. Все, и там несешься. Поняла? Выходить только без яйца. Оставить там. Да. Только тогда ты выходишь. Поняла? Ну, а на самом деле эти шторы — это все приближение к природе. То есть курица на блюде не несет яйцо. Она любит спрятаться, уединиться, чтобы никто этого не видел. И только для этого шторы. Шторы не для красоты, а именно для того, чтобы курица почувствовала себя где-то на природе, в кустиках, где-то за досточкой они любят спрятаться, чтобы их никто не видел и не беспокоил. Вот для этого делаются эти шторки. Это один из элементов приучения кур нестись в гнездо на линолеум. Это гнездо с дыркой в линолеуме и с яйцесборником. Вот, это обязательный элемент в этом гнезде. Допалываю уже капусту. Не думайте, что капуста сама полится. И тем более никакими не химикатами не поливается от бурьяна. А все это сапочкой. Сапочкой. И вот еще немножко. Вот этим инструментом. И будет красота. Пропалываю уже, наверное, эту грядку раз третий. Вот такой труд тяжелый на огороде. Овощи даются не совсем легко. Надо поработать. 3 раза полится каждая грядка. А буряки и морковку я уже сбилась со счета. Наверное, уже раз 5 полола. Иначе никак. Вот какая морковочка. И буряки. Кабачковая дорожка.
Ну, а такие еще порастут. Сейчас колесо лопнет.